Устроился я туда, меня позвал знакомый, тогда мне, конечно, суть не объяснили. Я приехал, было собеседование, спросили, сколько мне лет, объяснили суть работы, что я буду конкретно делать, и буквально там через день я уже приступил к работе. Идет процент от сделки, то есть, например, в каждом офисе свой процент. Там, где работал я, был 10%. То есть, если э, человек э, забрали у него там, 100 тысяч, то мне идет 10 тысяч от, от этой суммы. Э, ну, график был, если я правильно помню, с 9 до 9. Примерно такой график работы. Два выходных, то есть 5 на 2. Сразу ты наблюдаешь сначала, как работает другой какой-то. Человек слушаешь, запоминаешь, тебе выдают спич с заранее написанным всем текстом, где есть все ситуации, которые могут произойти во время звонка. Ты его учишь, и потом на следующий день приступаешь к работе. Сама суть работы заключается в том, что тебе дается база с номерами, людьми их имена, фамилии, где живут. Есть абсолютно разные базы, есть базы даже с номера карт, где написаны буквально все уже, все, что нужно. Есть ДПС, где даже можно, люди могут знать, даже какая у вас машина. Ты звонишь человеку, работаешь по заранее заготовленному спичу, Читаешь текст и пытаешься внушить человеку, что пытаются украсть его деньги. То есть давишь на него, говоришь, что если там, то деньги переведу другому человеку. И человек ломается и делает дальше все, что мы требуем. Чаще всего ведутся девушки, женщины и бабушки. То есть мужчины намного реже, они сразу... Бросают трубку и не ведутся, в общем. Спится спокойно. Работал я там недолго, как бы я бы туда не вернулся, но уже прошлого не исправить. Сделки могут быть абсолютно разные, то есть зависит, сколько на какого человека мы набрали. То есть у человека может быть на карте как ну, миллион, так и 10 тысяч. Максимальная, которую я слышал, была на соседнем офисе это был миллионов рублей. У нас была именно моя, где-то 50, 60, 70 тысяч. Есть разные офисы. В некоторых офисах есть ставка, это примерно там, 10 тысяч, где-то чуть меньше, где-то чуть больше. И, как я уже говорил, это процентное соотношение. То есть, если сколько ты, грубо говоря, заработал, столько ты и получаешь. То есть, если ты за месяц набрал себе, например, миллион, то тебе, грубо говоря, 100 тысяч, где-то так. Интересный случай... Интересный случай был, когда мы набрали женщине, все пошло по тексту, пришел муж, мы ему объяснили то же самое, он спросил у жены, переводила ли она эти деньги. И как бы она сказала да. После чего он во время разговора начал ее бить. Поэтому вот как-то так. В основном это Россия. Есть офиса, которые бомбят Украину, но таких мало. В основном это Россия. Закрывают офисы по тому принципу, например, если вы бомбите Россию, то это можно откупиться спокойно. Если бомбят Украину, это уже, грубо говоря, удар по своим, и это у них считается неприемлемо. Не знаю, как на других офицах, но когда я работал, у меня получилось спокойно выйти с работы. Не ведитесь на такую работу. Она кажется прибыльной, но несет определенные последствия. И это достаточно морально сложно.